огромное спасибо компании ООО «Гранд Камин» за такой просто замечательный подарок. Особенно Виктору за установку такого замечательного камина. Очень большое спасибо. Спасибо вам, приятного пользования. Ага. Вот этот камин специально. Красиво. Я думаю, что муж поменяет свое мнение. Конечно. Год боролась с ним. Портал очень богато смотрится. И патина такая неброская. Я думала, что вообще золотая, а оно то, что надо. Вот вообще то, что надо. Денежку вам.